Всем привет! Когда-то давным-давно я покупал вот такую вот отвертку. Обошлась она мне на тот момент, что около 2-3 долларов. Это было в магазине типа все китайское по дешевым ценам. Там где-то они называются Fix Price, где-то там все за 55, где там еще как-нибудь. Вот. Отверточка была отличная, у нее здесь трещотка, ломается с замком ручка для более, скажем так, большего усилия. И биты прятались вот сюда в ручку. Это была такая дежурная отвертка, лежала в ящике под рукой. И на случай где-то что-то надо, взял ее просто вот, биты в ней. Все. Пошел где-то что-то прикрутил, закрутил, подтянул и так далее. В общем, когда она начала ломаться, я купил вот такую вот проскитовскую. Даже надпись еще не совсем стерлась. Отвертку. Но, во-первых, она, да, хоть и с трещоткой, но она неудобная. Ручка меньше гораздо. У замка буквально только два положения. Биты тоже в рукоятке, но, увы, они вот просто там насыпью. Поэтому отвертка превращается в... Ну, кому погремушка, кому маракасы. А плюс у нее еще недостаток такой, что бита близко, отвертка широкая. То есть, если где-то глубоко надо залезть, просто неудобно. И вот мои поиски принесли, надеюсь, результат. В общем, был сделан заказик на Алиэкспрессе. Доехал он за 22 дня. Точнее, от оплаты до получения прошло 22 дня. И давайте смотреть, что внутри. Это нам не надо. Ну. Ну. Оно или не оно? Оно. Ага. Вот единственное отличие, ну, кроме цвета. Здесь эта крышка полностью вытаскивалась. А может, просто она сломанная. А здесь не полностью. Ну и ладно. Вот так вот биты, прям как патроны в револьвере. Ну вот, револьвер заряжен. Эту биту только подвинуть для красоты и все. Пожалуйста. Все под рукой. Берем нужную биту. Здесь магнитик. И работаем. Не знаю, сколько прослужит эта отвертка. Но это мне прослужило, да, больше 5 лет точно. Либо это вот китайская копия, либо оно и есть.
Если кто знает, что это точно китайская копия и знает оригинал, пишите об этом в комментариях. О, даже вот эта вот надпись одинаковая у них. Все, в общем, ссылочка будет в описании под видео. Там же в описании под видео будет ссылочка на кэшбэк, с помощью которого я сэкономил на этом заказе тоже. Вот. Ну а если кто знает оригинал и уверен, что вот это вот просто копия, простите, просто копия от китайцев, напишите, где найти вот такую вот оригинальную отвертку, а не китайскую копию. Все, всем спасибо за внимание. Не забывайте поставить лайк, ну или дизлайк, если хотите. Поделиться этим видео в соцсетях по желанию. И подписывайтесь на канал. Всем пока!